अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Бисмилляхир рахманир рахим. Хазур говорит, сегодня я продолжу рассказывать о мучениках Лахора. Имя первого мученика, которого мы сегодня вспомним, это уважаемый Абдурахман Сахиб, сын уважаемого Джаведа Аслама Сахиба. В августе 2008 года этот мученик принял Ахмадият вместе со своей матерью, тетей и младшей сестрой. Он был таким образом новообращенным мусульманином Ахмади. Он тогда поступил мудро, не объявив своей семье о том, что принял Ахмадият. Он думал, что после получения степени бакалавра медицины и бакалавра хирургии он расскажет об этом всем своим родственникам. Все родственники матери, кроме ее отца, были мусульмане Ахмади. А его бабушка по матери была очень искренней мусульманкой Ахмади. Она была мусси и похоронена на кладбище Бахишти-Макбара в Кадиане. Она была стойкой и тверда в Ахмадияте, несмотря на очень сильное противодействие вокруг. Абдурахман Сахиб стал мучеником в возрасте 21 года. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр, на которой произошло террористическое нападение. В этот день мученик пришел на пятничную молитву прямо из колледжа. Он сидел в главном зале мечети. Во время нападения террористов он позвонил отцу и сказал, что здесь стреляют, но вы не волнуйтесь. Он позвонил также своему кузену и сказал ему: «Если я стану мучеником, то похороните меня в Рабве». В него попало 3 пули, и он стал мучеником. Трое из его родственников тоже стали мучениками во время этого теракта. Имена их Малик Абдурашид Сахиб, Малик Ансар Уль-Хак и Малик Зубейр Ахмад Сахиб. После того, как его родственники узнали, что он был мусульманином Ахмади и стал мучеником в Даруль-Зихр, муж его тети выгнал его тетю из дома. В их квартале начались очень сильные противодействия его родственникам Ахмади, и с того самого времени угрозы в их адрес не прекращаются. Пусть же Всевышний Аллах охранит их. Среди его родственников возник очень большой спор по поводу его джаназа намаза, погребальной молитвы. Муж его тети и другие родственники сказали, что его молитва джаназа будет читаться в Лахоре. Но его тетя проявила большое мужество и сказала, что его последним желанием было быть похороненным в Рабве, и поэтому, сказала она, мы похороним его в Рабве. Отец мученика не принял Ахмадият и сначала был очень сильным противником Ахмадията, но сейчас он смягчился.
А мать мученика до его мученичества видела сон, в котором я, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, пришел в их дом. Его двоюродная сестра видела во сне фотографии всех 5 халифов Ахмадият и увидела дорогу, на которой было написано «Это прямой путь». Как я уже сказал, мученик был студентом первого курса, он учился на бакалавра хирургии. Его страстью были учеба и служение религии. И его желанием было, что когда он пойдет работать, построить дом для пожилых людей и назвать его Саида по имени своей бабушки. Как я уже сказал, в его семье, в их квартале началось очень сильное противодействие Ахмадияту. Его мать попросила меня, говорит Хазур, помолиться за них, чтобы Аллах даровал им стойкость. Это противодействие было таким сильным, что делегация общины, которая хотела выразить свои соболезнования, не смогла дойти до их дома. Мученик этот проявил большую стойкость, и у него была особая связь с Аллахом и святым пророком, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, потому что он признал обетованного Мессию, мир ему, и передал ему салам, приветствие мира святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Пусть же Аллах возвысит его в раю. इतनी मुखालफत है कि जमाती वफद जो मिलने गया तज़कियत करने लोग अहमदी गए हैं तो उनके घर भी नहीं जा सके थे। शहीद मरहूम ने जो इस्तिकामत दिखाई है बावजूद नौबाए होने के, यकीनन ये अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ख़ास ताल्लुक़ था। जो उन्होंने मसीह मौत को जब पहचाना और उनको आपका सलाम पहुँचाया तो अपनी जान की बात ही लगा दी इसके लिए। अल्लाह ताला इन दर्जात बुलंद करे। Имя второго мученика, о котором мы сегодня вспоминаем, это уважаемый Мисар Ахмад Сахиб, сын уважаемого Гулама Расул Сахиба. Предки этого мученика были родом из округа Наравал. Его дедушка Хазрат Мухаммад Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии Махди, мир ему, и был родом из Амритсара. Он первым в их семье дал баят обет верности обетованному Мессии Махди, мир ему, и вошел в лоно Ахмадията. Когда мученику было 17 лет, он переехал в Лахор и начал работать и жить у Ашраф Билал Сахиба, который тоже стал мучеником во время этого теракта. Мисар Ахмад Сахиб был 46 лет, когда он стал мучеником. По благословению Аллаха он был мусси и стал мучеником, спасая Ашраф Билал Сахиба в мечети Даруль-Зикр. Он часто читал пятничные молитвы в этой мечети и приводил туда своих детей. В этот день он тоже привел на пятничную молитву своих детей. У него была привычка давать садака, милостыню до совершения пятничной молитвы. Он наставлял в этом и своих детей, говоря, что за это они получат саваб, награду Аллаха. В этот день он тоже дал садака. Один его сыновей сказал: «Дай от меня тоже садака, милостыню». Он ответил: «Сынок, дай милостыню своей рукой». Потом он узнал, что он дал садака и от имени своего сына, и квитанцию об этом нашли в его кармане. Как я уже сказал, он стал мучеником, спасая Ашраф Билал Сахиба. В Ашраф Билала попало много пуль, и он, защищая его, закрыл его своим телом. Террорист начал стрелять ему в спину, и его спина стала похожа на решето. За 10 дней до этих событий покойный мученик видел во сне, что встретился со своими покойными родителями, и они ему сказали: «Сынок, приходи к нам и посиди с нами». Его жена рассказала, что он регулярно читал молитву Тахаджуд и все обязательные молитвы. В течение 25 лет, которые они были женаты, он не сказал ей ни одного грубого слова. У него остались 2 детей, и оба они, по благословению Аллаха, Вакфа и Нау, посвящены Ахмадияту. Он очень хорошо ухаживал за своими родителями. Его страстью было служение человечеству. Он очень любил Ахмадият и проявлял эту любовь очень эмоционально. В его родной деревне его дом был единственным домом, в котором жили мусульмане Ахмади. Однажды противники Ахмадията провели собрание и ночью в мечети стали выкрикивать в микрофон очень грязные слова против Ахмадията. Он потихоньку вышел из дома, очень строго сказал им: «Прекратите кричать. Если вы хотите поговорить, то давайте сядем и спокойно поговорим». В результате противники выключили микрофон. Когда он пришел домой, его жена сказала: «Вы были один, а противников было много». В ответ же он сказал: «Что они могли сделать со мной? Самое большее, они могли бы убить меня, я стал бы мучеником, а лучше мученичества ничего нет. Но я не могу слушать грязные слова в адрес обетованного Мессии и Махди и халифов Ахмадията». अगर वो आपको मार देते तो क्या होता? तो जवाबन कहा, ज़्यादा से ज़्यादा शहीद हो जाता, इससे अच्छा और क्या था। लेकिन मुझसे हज़रत मसीह मौऊद इस्लाम
और खुलफाए सिलसिला के खिलाफ ज़ुबानी सुनी नहीं जा रही थी। अगला जिक्र है Имя следующего мученика уважаемый доктор Асхар Якуб хан Сахиб, сын уважаемого доктора Мухаммад Якуб хан Сахиба. Отец мученика родился в Батале в 1903 году. Его дедушка по отцу, Хазат шейх Абдурашид хан Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии Махди, мир ему. Отец мученика и его дедушки по матери, Хазрат доктор Махмуд Ибрахим Сахиб, были врачами второго халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. Мученик родился 25 августа 1949 года. После окончания второго курса колледжа по медицине он сдал экзамены по химии и биологии, и после этого получил степень бакалавра медицины и бакалавра хирургии. Он стал мучеником в возрасте 60 лет и спил чашу мученичества в мечети Дар-аль-Зикр в Модел-таун. Он часто читал пятничную молитву, и когда-никогда читал ее в Дар-аль-Зикр. В этот день он отвез сына в колледж и после этого поехал в мечеть Дар-аль-Зикр. Он вошел в мечеть 13:40, и в это время террористы открыли стрельбу около центральных ворот мечети. Пули попали ему в ноги и в грудь. Какое-то время он был в сознании, и когда его положили в машину скорой помощи, он назвал свое имя, но по дороге в больницу стал мучеником. Его близкие рассказали, что его служение человечеству было служением в истинном смысле этого слова. Он никогда не делал различия между бедными и богатыми, и он сочувствовал всем в равной мере. Он не назначал для своих пациентов времени приема, он принимал больных в любое время. Один родственник мученика за один день до его мученичества видел во сне, что его отец закапывал могилу и плакал, говоря, что это могила его родственника. Пусть же Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. मेरे वालिद डॉक्टर वसीम साहब कब्र खोद रहे हैं और साथ रोते हैं कि मेरे किसी अजीज की कब्र. Имя следующего мученика, о котором мы сегодня вспоминаем, это уважаемый Миан Мухаммад Бхасаед Барт Сахиб, сын уважаемого Миан Мухаммада Юсуфа Сахиба, да будет доволен им Аллах. Предки мученика были родом из округа Гуджрат. Затем они переехали в Кадиан. Его отец, уважаемый Миан Мухаммад Ясуф Сахиб, и его дедушка по отцу, Хазрат Хадаят Улла Сахиб, да будет доволен ими Аллах, были сподвижниками обетованного Мессии Махди, мир ему, и они дали обет верности в 1900 году. Отец мученика был личным секретарем обетованного реформатора. Кроме этого, он был заместителем амира общины округа Лахор. Мученик родился в округе Гуджрат в 1930 году. После его рождения его семья переехала в Кадиан, поэтому он получил начальное образование в Кадиане. Он окончил медресе и получил диплом имама Хатыба. После этого он получил степень бакалавра. Затем начал работать в Национальном банке и проработал там до 1970 года, выйдя на пенсию в должности менеджера этого банка. Он был в хадже 6 раз, и Аллах дал ему возможность много раз совершить умру, малый хадж. Когда он стал мучеником, ему было 80 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур в Модел-таун в Лахоре. Он пришел в мечеть в час дня и сидел рядом с генералом Насир Ахмадом, мучеником на инвалидном кресле. 2 пули попали ему в ногу и 1 в руку. В тяжелом состоянии его отвезли в больницу. Операция продолжалась 2,5 часа, но он умер и испил чашу мученичества. Его близкие рассказывают, что он много молился и никогда никому не жаловался ни на что. Он всегда учил людей терпению. Он был очень гостеприимным человеком, несмотря на то, что он был очень пожилым, он встречал каждого человека стоя. Он советовал своим детям: «Ваш стол всегда должен быть накрыт для всех». Несмотря на свой возраст, он регулярно держал пост. С 1969 года он ежегодно во время Рамадана совершал itикаф, уединенно пребывал в мечети последние 10 дней Рамадана. Но последние 2 года по просьбе детей он не совершал itикафа. Аллах даровал ему возможность положить первый камень в основании мечети Байтуль-Нур в Модел-таун в Лахоре вместе с обетованным реформатором и Махди, да будет доволен им Аллах. Часто, сидя на стуле, он начинал плакать и говорил: «Я благодарю Аллаха за то, что Он даровал мне так много благ». За несколько дней до своего мученичества пришел на встречу с заместителем амира общины округа Лахор и сказал, что это его последняя встреча с ним. До тех пор, пока у него было нормальное зрение, он учил детей священному Корану. До последних дней своей жизни он обходил пешком дома членов общины, собирая пожертвования, и говорил: «Если я ради этого сделаю 1 шаг, я получу награду за 100 шагов». Он ходил в мечеть Байтуль-Нур на пятничную молитву пешком, чтобы получить большую награду Всевышнего Аллаха.
После его мученичества на его столе нашли книгу «Дуа-и Хазаин», сокровищница молитв. До этого этой книги на столе не было. Она была перевернута и открыта на странице, на которой было две молитвы. Первая — молитва о прощении, и вторая — молитва при подъеме наверх. Пусть Аллах возвысит его степенями в раю. अलविदा कहने की दुआ और बुलंदी पर चढ़ने की दुआ तारीफ थी। अल्लाह ताला इन दर्जात Имя следующего мученика — уважаемый Мухаммад Яхья хан Сахиб, сын уважаемого Малика Абдуллы Сахибу, да будет доволен им Аллах. Отец мученика и дедушка по отцу Хазрат Баракат Али Сахиб, да будет доволен им Аллах, были сподвижниками обетованного Мессии Махди, мир ему. Хазрат Мавлана Абдурахман Сахиб Джад, да будет доволен им Аллах, бывший глава общины Кадиана, был его дядей. Мученик родился в Кадиане в 1933 году. Его жизнь была с чудом. Разница в возрасте между ним и его старшим братом была 18 лет, потому что все дети его родителей умирали в возрасте 4-5 лет. Когда ему было около 5 лет, он тоже заболел. Его мать отнесла его к матери верующих, жене обетованного Мессии, да будет доволен ею Аллах, и она отнесла его к обетованному реформатору. Мать мученика сказала обетованному реформатору: «Мой сын умирает». Обетованный реформатор положил его на свои колени, помолился и сказал, что у него теперь другое имя, и его зовут Мухаммад Яхья, а раньше его звали Шариф Ахмад. Благодаря молитве обетованного реформатора он не только прожил долгую жизнь, но и обрел вечную жизнь, став мучеником. После раздела страны на Пакистан и Индию он переехал в город Файзалабад. До переселения из Кадиана он служил общине на минарете Мессии, наблюдая в бинокль за местностью вокруг Кадиана для оповещения в случае нападения индуистов или сикхов. Он работал инженером на разных должностях в городских службах. В 1981-1982 году он уехал в Ирак по делам службы, и Аллах дал ему возможность укрепить мусульман Ахмади в этой стране. Ему было 77 лет, когда он испил чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур. Он сидел в главном зале мечети в первом ряду на стуле в то время, когда началась стрельба. Кто-то сказал ему: «Пройдите назад». Он ответил: «Не волнуйтесь, Всевышний Аллах благословит нас здесь». Потом, по приказу руководителя общины, он сел на пол у стены. В это время террорист бросил несколько гранат, и осколки одной из гранат попали ему в затылок, и он стал мучеником. В этот день двое его сыновей служили в общине в мечети Даруль-Зикр, и им сообщили о мученичестве их отца, но они продолжали работать до 12 часов ночи, спасая людей. Близкие мученика рассказывают, что он был очень мягким по своей природе человеком, но его никогда не видели сердитым. Он обладал особым рвением в служении общине. Он очень плохо относился к тому, когда его дети не делали дел общины или пропускали молитвы. Он долгое время служил общине в качестве секретаря по обучению священному Корану. Он учил людей священному Корану, приходя пешком в этот дом, где учил. Эти люди плакали, узнав о его мученичестве, и говорили, что их потомки никогда не забудут того блага, которое он для них сделал. Он всегда помогал родственникам в их нуждах. Всю свою пенсию он тратил на помощь бедным людям. Он совмещал молитвы Зухр и Аср, читая их дома со своими близкими. Остальные 3 молитвы он совершал в мечети, никогда не пропускал молитву Тахаджуд. Он не делал никаких различий между сыном и зятем и относился к своей снохе как к собственной дочери. За неделю до своего мученичества он попросил своих близких сшить 3 комплекта рубах и шаровар. Его сыновья надели эту новую одежду, и когда ему предложили надеть ее, он сказал, что оденет ее на следующую пятничную молитву. За некоторое время до его мученичества его дочь видела во сне здание, в котором был подвал, и в нем награждали медалями. И одним из награжденных был ее отец. Один человек сказал ей, что эти медали даются тем людям, которые совершили подвиг. Его страстью было чтение книг. У него была собственная библиотека, в которой были 1000 книг. Один из его сыновей, Халид Махмуд Сахиб, посвятил свою жизнь служению общины. Он работает на земле организации Тахрики Джадид, общины в провинции Синд. Пусть Аллах возвысит этого мученика степенями в раю. कभी तजद नहीं छोड़ी, दामाद और बेटे में कभी फर्क नहीं किया, बहुओं को अपनी बेटी समझा, साने से Хазур продолжает.
Имя следующего мученика, которого мы вспоминаем сегодня, уважаемый доктор Умар Ахмад Сахиб, мученик, сын уважаемого доктора Абдус Шакрура Миан Сахиба. Дедушка этого мученика, Абдус Сатар Сахиб, дал обет верности в 21 или 22 году. Родственники мученика по матери были родом из Гурдашпура, а по отцу имя Чанну. Дядя его отца, Хазрат Муавия Мухаммад Али Сахиб, да будет доволен им Аллах, долгое время был главой Садр Анджуман Ахмадия и директором средней школы общины Талимул Ислам. Маулана Рахмат Али Сахиб, миссионер общины в Индонезии, и Чоудри Ахмад Джан Сахиб, бывший амир общины округа Равалпинди, были дядями отца мученика. Хазрат Мунши Абдул Азиз Сахиб Газнави, да будет доволен им Аллах, был дедушкой отца мученика. Этот мученик родился в Лахоре в июле 1989 года. Он окончил магистратуру по специальности микробиология, и после этого он был назначен на должность госслужащего 17 класса. Он стал мучеником в возрасте 31 года. В этот день он пришел на пятничную молитву в мечеть Даруль-Зикр прямо с работы. Когда он делал омовение, началась стрельба, и когда он стоял рядом с лифтом, пули попали ему в область почек и прошли насквозь через его тело. Его отвезли в больницу, ему сделали 4 операции и удалили 1 почку. Были предприняты все возможные усилия, чтобы спасти его жизнь, но все они оказались безуспешными. И 4 июня он испил чашу мученичества. По благословению Аллаха он был мусси, его близкие рассказали, что он был малоразговорчивым и дружелюбным человеком. Никто никогда на него не жаловался. Он регулярно читал все молитвы, каждый четверг он участвовал в субботнике в мечети своего квартала. Пусть же Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. Духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, 5-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад проводит пятничную проповедь, упоминая имена мучеников, жертв терактов в Лахоре 3 июня. अभी वजू कर रहे थे कि फायरिंग शुरू हो गई। लिफ्ट के पास खड़े थे कि दहशतगर्द की 2-3 गोलियां इनके गुर्दों को छलनी करती निकल गईं। Имя следующего мученика, который называют Хазур, уважаемый Лаул хан Насир Сахиб, сын уважаемого Хаджи Ахмада Сахиба. Мученик был родом из Одрама, округа Саргода. Его дедушка по отцу первым дал обет верности в их семье. Отец этого мученика умер, когда мученик был еще ребенком, а его мать умерла в 1995 году. После получения своего начального образования он переехал в город Рабва. Он получил степень бакалавра и после этого недолгое время проработал в Карачи. Затем он работал в Тарбеле в должности бухгалтера, будучи госслужащим с 17 класса. Он ждал повышения по службе и должен был стать госслужащим 18 класса. Аллах дал ему возможность служить общине в городах Мултан и Вихари. Он был главой организации Худдамуль Ахмадия общины округа Музаффар-Гарха. Потом он служил общине на должности амира округа Музаффар-Гарха. Он стал мучеником в возрасте 52 лет. Испив чашу мученичества в мечети Байтуль-Нур в Модель-таун города Лахор. По милости Аллаха он был мусси. Он сидел во втором зале мечети, когда в мечеть вошли террористы. Он бегом подбежал к двери и, закрыв ее, сказал людям, чтобы они уходили в безопасное место. Террорист просунул ствол своего автомата в щель между дверьми и начал стрелять. Пули попали в грудь Лаул хан Насир Сахиба, и он стал мучеником. Его жена рассказала, что за день до его мученичества он видел какой-то сон, от которого он проснулся и быстро встал. Когда она спросила его об этом, он ничего ей не сказал. Его старший сын рассказал, что на следующий день после мученичества отца он получил СМС-сообщение с очень грязными словами в адрес общины.
Посмотрите же, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, посмотрите на моральное состояние этих людей. Сын рассказывает, что он видел во сне черный экран с текстом из белых букв на нем и слышал голос отца, который говорил ему: «Не обращай внимания на все это. Те люди, которые пожертвовали своей жизнью, счастливые люди». Один из родственников мученика видел сон, в котором мученик гулял по полю, и в одной его руке была книга обетованного Мессии Махди, мир ему, а в другой яблоко, которое он ел. В тот день, когда он стал мучеником, он возглавлял утреннюю молитву Тахаджуд в намаз-центре и читал молитвы, сильно рыдая. А в последнем ракате молитвы Фаджр он продолжительное время находился в состоянии сажда, то есть поклонения ниц, простирания ниц. Его близкие сказали, что его страстью было временно посвящать свое служению общину. Он с большой любовью обучал детей в мечети. У него в доме жила служанка-христианка. Он взял на себя ее содержание, обучение и организацию свадьбы и готовил для нее приданое. Его жена написала, что один очевидец рассказал, что он видел, когда напали террористы, Лал Сахиб и еще один пожилой человек его квартала поднялись на крышу мечети. Когда у террориста закончились пули, он прекратил стрельбу, меняя магазин своего автомата. Люди подумали, что опасность уже миновала, и они спустились вниз. Но в это время террорист снова начал стрелять, и хан Сахиб быстро подбежал к двери мечети и, закрыв его, сказал находившимся в ней людям, чтобы они быстро уходили в безопасное место, читая молитву Дуруд Шариф, то есть призывая благословение на святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Террорист просунул ствол своего автомата между дверьми и начал стрелять. Пули попали в Лал Сахиба, и он вместе с еще двумя людьми, которые держали дверь, стали мучениками. Благодаря им многие люди успели уйти в безопасное место. Его жена рассказала, что муж ее был подобен ангелу. Он всегда был готов служить общине. Когда ему поручали что-то, он сразу выполнял это поручение. Он был главой организации Маджлис Ансарулла своего района, Педжаб Society. Он был также секретарем отдела по воспитанию новообращенных членов общины. Он был также секретарем по организации свадебных церемоний. Его страстью было временное посвящение себя служению общины. За 15 дней до своего мученичества он временно посвятил себя как раз этому, служению общине. Он находился в мечети с молитвы Аср до молитвы Иша. С молитвы Аср до молитвы Магриб он в мечети района Вапта-таун давал детям уроки священного Корана, обучал их намазу и вел специальный курс для этих детей. После молитвы Магриб он приезжал в мечеть общины в районе Парк Society и там давал уроки детям в Акфинау до молитвы Иша и рассказывал детям истории из жизни общины, благодаря которым в этих детях зарождалась любовь к общине и повиновение общине. Его жена рассказывает, что все жители в Акфинау, которых он обучал, после того, как они узнали его мучество, были очень опечалены и сказали, что он научил их очень многому. इस अरसे में जो आजमाई हो रही थी दहशतगर्द के साथ हॉल खाली हो चुका था और बाकी नमाजी से महफूज जगहों पर चले गए। कहती हैं मेरे मियाँ एक फरिश्ता सिर्फ इंसान थे, हर वक्त जमात की खिदमत की फिक्र। Его жена рассказала также, что он постоянно читал молитву Даруд Шариф и молитвы столетнего юбилея Ахмадийской общины и говорил всем о необходимости читать эти молитвы. У него была привычка читать молитвы сразу после наступления времени совершения молитвы, и он научил этому всю свою семью. Он был амиром общины округа Музаффар-Гарха с 1998 по 2001 год. Очень беспокоился о воспитании членов общины и начинал это воспитание со своей собственной семьи. Если какие-то люди ссорились, то он примирял их. Один из наших миссионеров рассказал, что однажды из города Султан к нему пришли две поссорившихся между собой семьи. Он внимательно выслушал их и уточнил что-то у других людей. И когда он уговаривал их помириться, у него из глаз текли слезы. И он много раз повторил им, что они из общины обетованного Мессии Махди, мир ему, и они должны перестать злиться и жаловаться друг на друга, и должны начать жить в мире. Он был очень скромным человеком, и если ему нужно было решить какой-то вопрос, он всегда советовался с комитетом управления общины. Он не замечал недостатков других людей и не говорил людям об их недостатках, а молился за них.
Он подробно писал в центр общины обо всех событиях своей общины. Если он считал, что какое-то предложение из его предложений будет полезно для общины, то он писал об этом в центр общины. А с членами своей общины он вел себя как милосердный отец, говорит Хазур. Пусть же Всевышний Аллах возвысит его степенями в раю. उस वक्त आपकी आंखों में आंसू थे और बार बार ही नसीब करते थे कि आप हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम की जमात से हैं। आप कोशिश करें कि अपने गिले शिकवे दूर करके फिर इकट्ठे हो जाएं और नाराज़गी जाने दें। Имя следующего мученика, говорит Хазур, уважаемый Зафар Игбал, сын уважаемого Мухаммада Садыка Сахиба. Он был родом из города Ариф, Вала, округа Лайя. Он получил начальное образование в этом городе Ариф, Вала, а потом переехал в Лахор. В Лахоре же он получил степень бакалавра и уехал в Саудовскую Аравию, где 5 раз совершил хадж. Затем он вернулся в Пакистан и работал на транспорте до дня своего мученичества. За 1 год до своего мученичества он вместе со своей семьей дал обет верности и вошел в лоно Ахмадийской общины. Стал мучеником в возрасте 59 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он регулярно читал молитву Тахаджуд и после совершения утреннего намаза в 7 часов утра выходил из дома на работу. 28 мая, в день трагических событий в Лахоре, он прочитал Тахаджуд, потом утренний намаз, потом позавтракал и вышел из дома на работу. Он пришел на пятничную молитву в мечеть Даруль-Зикр со своей работы. Во время нападения террористов на мечеть он постоянно разговаривал со своим сыном и сказал ему, что он вместе с другими людьми укрылся в безопасном месте, и попросил его молиться, и сказал, что Бог сам им поможет. Потом он позвонил своей дочери, ее тоже попросил молиться за них и запретил звонить ему. Его тело нашли у ворот мечети. Можно предположить, что когда люди подумали, что опасность уже миновала, они вышли из укрытия, а террорист начал стрелять в минарета мечети. Пуля попала ему в левое плечо и прошла через его сердце. Когда его положили в машину скорой помощи, пульс его еще бился. Ему оказали первую помощь, но не смогли спасти, и он испил чашу мученичества. Жена мученика рассказывает, что она не может выразить словами своих чувств, но ее вера после мученичества мужа укрепилась. Она сказала: «Всевышний Аллах знает о намерениях сердец, и то, что Он делает для своих слуг, бывает выше их предположений. Всевышний Аллах дал моему мужу степень мученичества. Он был человеком, который заслуживал получить степень мученика. Я горжусь этим. Если все мои дети станут мучениками ради Ахмадията, то я не буду горевать об этом, а поблагодарю Аллаха». Сын мученика рассказал, что за несколько дней до мученичества его отца его дядя по матери Тахир Махмуд видел сон. И после утреннего намаза он сказал, что видел сон, но не помнит всего сна, а помнит только, что было сказано: «Оставили за горами». Сын рассказал, что когда они привезли тело отца в город Рабва, чтобы похоронить его, в долине между горами Рабвы, в которой он был впервые, его дядя вспомнил свой сон, и там они оставили мученика навечно. Сын мученика также рассказал, что его отец вначале был большим противником Ахмадията, но потом Всевышний Аллах сделал так, что он искренне и всей душой принял Ахмадият, и настолько вырос и увеличился в своей богобоязненности, искренности и честности, что через 1 год после вступления в лоно Ахмадията получил высокую степень мученика. В течение 1 единственного года он очень сильно полюбил Ахмадият и, установив спутниковую тарелку, регулярно смотрел программы спутникового канала МТА, Ахмадийского мусульманского телевидения. Он настолько сильно полюбил Ахмадийский халифат, что когда видел по мусульманскому телевидению Ахмадия программы с моим участием, говорит 5-й халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, он нажимал кнопку «Зум» на пульте своего телевидения, чтобы увеличить мое изображение. У него становилась настолько прочная связь с общиной, что он всегда читал пятничную молитву в мечети
За несколько дней до своего мученичества он участвовал в конкурсе почтения священного Корана и получил первый приз – коврик для намаза. Он очень радовался этому. Брат его жены в своем письме пишет, что его сестра после мученичества ее мужа рассказала ему, что ее муж был очень искренним и простым человеком и очень любил ее. Брат его жены написал также, что мученик был первым мусульманином Ахмади в своей семье, и его родственники очень противились этому. Он был улыбчивым человеком и заботился обо всех людях. Он помогал всем во время радостных и печальных событий в их жизни. Его жена рассказывает, что он принял Ахмадия в 2009 году, а она была мусульманкой Ахмади с детства. Она написала, что ее муж и дети приняли Ахмадият вместе. После свадьбы ее муж и все его родственники были очень сильными противниками Ахмадията. Но Зафар Сахиб регулярно читал все молитвы и обладал хорошей нравственностью. 10 лет он жил в Саудовской Аравии, 5 раз был в хаджи и многократно совершал умру, то есть малый хадж. В 1986 году он вернулся в Пакистан. Был любящим мужем и отцом, очень сильно любил своих детей. प्यारे बहनोई की ये बातें खाकसार की हमेशा खाकसार की हमशीरा ने इनकी शहादत के बाद बताई। मेरे बहनोई अपने ख़ानदान के पहले अहमदी थे। После принятия Ахмадията Зафар Сахиб стал еще внимательнее относиться к своим молитвам. Раньше он не любил читать книг, но после того, как дал обет верности, баят, он перед сном просил свою жену почитать ему что-то из книг обетованного Мессии и Махди, мир ему, или читал сам. За месяц или два до того, как он стал мучеником, вся семья заметила, что он укрепился в своей любви к Ахмадияту. И если в Маджлис Ансарулла проводилось какое-то мероприятие, он всегда сидел в первом ряду. Его сын рассказывает, что когда отец позвонил ему из мечети в тот день, он не смог взять трубку, но когда узнал о происходящем в мечети, пришел домой и сразу позвонил ему. Зафар Игбал Сахиб сказал ему, что террористы стреляют, и попросил молиться за них. Когда сын сказал ему: «Отец, берегите себя», он, смеясь, ответил: «Как я могу уберечь себя? Только Аллах может уберечь нас, поэтому молитесь Аллаху за нас». Сын рассказывает, что до того, как Зафар Игбал Сахиб принял Ахмадият, когда он видел свою жену, читающей книги Ахмадийской общины, он сильно сердился и говорил ей: «Книг Ахмадийской общины не должно быть в моем доме». Но однажды он поехал в Мултан и был в гостях у своих родственников, которые были мусульманами Ахмади. Там он увидел по мусульманскому телевидению Ахмадия программу для детей в Акфинау. И на следующий день он спросил: «Программа, которую я видел, бывает каждый день?» И моя тетя, говорит, ее сын, сказала: «Да, она бывает каждый день». Он сказал: «Тогда включайте телевизор». Брат его жены посоветовал ему установить тарелку в их доме, чтобы они могли смотреть программы MTA, и когда жена предложила ему купить оборудование для приема спутникового телевидения, он сразу же пошел и купил это оборудование. И он с любовью начал слушать проповеди Хазура и дал обет верности в 2009 году. Его сын рассказывает, что в тот день, когда его отец стал мучеником, он сделал финансовые пожертвования, но квитанцию миссионер дал ему уже после мученичества отца. После мученичества отца в их квартале началось сильное противодействие Ахмадияту. Повсюду были развешаны плакаты с лозунгами против Ахмадията и фетвы Мимул, и раздавались антиахмадийские брошюры. Пусть же Аллах охранит их своим собственным охранением. Имя следующего мученика, которого мы вспоминаем сегодня, говорит Хазур, уважаемый Мансур Ахмад Сахиб, сын уважаемого Абдул Хамид Джавед Сахиба. Семья этого мученика была родом из Шахидара, Лахора. Его прадедушка по отцу, уважаемый Гулам Ахмад Сахиб, был учителем. Он дал обет верности в аят в период еще первого халифа обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах. В 1953 году противники Ахмадията сожгли их дом, и они переехали в город Рабва.
Около 1970 года его отец переехал в Карачи. ये बेटे का बयान है। В 1974 году противники Ахмадията опять напали. Они сожгли магазин его отца, и он вернулся в город Лахор. वो शहीद हुए तो उस वक्त भी उन्होंने चंदा दिया हुआ था, लेकिन इसकी रसीद उनकी शहादत के बाद मुरब्बी साहब Наш мученик работал в фирме «Импорт-экспорт». Один из его братьев живет в Манчестере, и он тоже собирался уехать за границу. Но за несколько дней до своего мученичества он сказал, что хочет жить в рабстве. शुरू हो गई है और फतवों के पोस्टर और स्टिकर वगैरह चस्पा हो रहे हैं और पॉम्फलेट बांटे जा रहे हैं। अल्लाह ताला उन सबको अपनी हिफाजत में रखे। Он стал мучеником в возрасте 36 лет в мечети Даруль-Зикр. मंसूर अहमद साहब शहीद, इब्न मुकर्रम अब्दुल हमीद По благословению Аллаха он был мусси. Все люди, которые работали с ним в офисе, рассказывая о нем, хвалили его. लाहौर से है। Они сказали, что в офисе с ним работал еще один мусульманин Ахмади, и он всегда возил его с собой на пятничную молитву. В тот день он сказал ему: «Из-за тебя я каждый раз опаздываю на пятничную молитву. Сегодня мы ни в коем случае не должны опаздывать». И они выехали на пятничную молитву пораньше. Он прочитал свою молитву сунны, находясь в первом ряду мечети. После нападения террористов он позвонил в свой офис и сказал, что получил очень тяжелые ранения, у него сильные кровотечения, он попросил спасти их. Он позвонил своей матери и просил послать кого-нибудь, чтобы они вытащили их оттуда. बाहर जाने की कोशिश कर रहे थे। उनका एक भाई Жена во время разговора с ним по телефону услышала звуки выстрелов, и он умолк. सेट होना है। तो वक्त शाह Его жена рассказывает, что у него была очень чувствительная душа. अल्लाह ताला के फजल से निज़ाम वसीयत में भी शामिल थे। मस्जिद दारुल-ज़िक्र में जामे शहादत का इस्तेमाल। За неделю до своего мученичества он сказал ей: «Больше времени проводи с детьми, уделяй им больше внимания, потому что ты лучше это делаешь. А я не могу много времени проводить с ними, чтобы они привязались к тебе». Утром того дня он сказал, что они отвезут сына по имени Шан Зеб Мухсин, который здоровый, красивый ребенок, когда ему будет 3 года, отвезут его в Равву и предложат его общине в схеме Вакф и Нау, чтобы она выбрала для него то дело, которое нужно общине. За несколько дней до его мученичества его сосед попал в аварию и не мог управлять своим мотоциклом. И Мансур Ахмад Сахиб несколько дней возил его на работу в офис. Мать его соседа попыталась поблагодарить его, но он сказал, что до тех пор, пока я дышу, я буду это делать, не надо меня благодарить. Мученик этот был очень простодушным и искренним человеком. Он любил Ахмадийский халифат и был предан ему. Один миссионер написал мне, говорит пятый халиф обетованного Мессии, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, что он регулярно привозил своих детей в класс Вакф-и-Нау. Его дети помнили наизусть очень длинные духовные поэмы о любви и верности, преданности Ахмадийскому халифату и Ахмадийской общине. Его старшая дочь, которой 5 лет, очень красивым голоском и с большим чувством поет эти духовные поэмы. Миссионер спросил его, как его дети смогли запомнить такие большие поэмы в таком юном возрасте. Он ответил, что записал эти поэмы на мобильник, и его дети постоянно слушали их и так запомнили. Это, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, является уроком для тех людей, которые записывают на свои телефоны музыки и другие развлечения. А самым большим желанием нашего мученика было, чтобы его дети быстро выучились и стали славой Ахмадийской мусульманской общины. Имя следующего нашего мученика, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, уважаемый Мубарак Али Ахван Саиб, сын уважаемого Абдур-Разак Сахиба. Он был родом из Касура. Его дедушка, уважаемый Миан Назабдин Сахиб, и его прадедушка первыми в их семье приняли Ахмадият, несмотря на очень сильные противодействия. Дедушка мученика по матери, уважаемый Хазрат Мавлана Мухаммед Исхак Сахиб, да будет доволен им Аллах, был сподвижником обетованного Мессии Махди, мир ему. Мученик после получения степени бакалавра начал работать в системе образования Лахора. Ему было 59 лет, когда он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр. Он каждый день приезжал из города Касур в Лахор на работу. Он часто совершал пятничную молитву в мечети Даруль-Зикр. В день теракта он сидел в главном зале мечети.
Когда на мечеть напали террористы, он позвонил Амир Сахиба общины округа Касур и сказал, что террористы напали на мечеть Даруль-Зикр. Спустя некоторое время он еще раз позвонил и сказал, что в него попали пули террористов, и он сильно ранен. В 3 часа 15 минут он позвонил своему сыну и рассказал ему обо всех обстоятельствах происходящего и попросил его помолиться за них всех. После этого ему позвонил друг, но только услышал слова «О Аллах, о Аллах». Из-за множества полученных ранений и большой потери крови он испил чашу мученичества. Из множества его близкие рассказали, что он был примерным отцом и мужем. И, благодаря его высокой морали и нравственности, никто в их квартале не мог сказать ничего плохого в Ахмадияте. Он сильно любил эту общину и был щедрым и гостеприимным человеком. Он много помогал бедным людям. Когда подняли носилку с его телом, чтобы отнести его к месту захоронения, одна женщина не Ахмади сказала: «Кто же будет нашим помощником для нас с мужем после его смерти?» Он был организатором строительства намаз-центра в их районе. Он регулярно совершал молитву тахаджуд и пятикратную молитву. Он был организатором многих мероприятий общины. Миссионер города Касур рассказал, что в этот день уже начались летние каникулы, и ему не надо было идти на работу в колледж Лахора, и он мог читать пятничную молитву в Касуре, но он сказал кому-то, что хочет прочитать эту последнюю пятничную молитву в мечети Даруль-Зикр, потому что начинаются каникулы. За несколько дней до своего мученичества он видел сон, в котором уезжал в какое-то хорошее место, и в шутку сказал своей жене: «Моя душа просится в рай». Дважды в год он организовывал приготовление пищи в большом котле для того, чтобы накормить бедных людей. Один миссионер написал, что он работал в Касуре 4 года и не видел никого, кто обладал бы таким большим рвением к защите чести и достоинства обетованного Мессии Махди, мир ему, и служения Ахмадийской мусульманской общине. Мубарак Али Аван Сахиб работал учителем, и когда другие учителя начинали какую-то дискуссию в ахмадийской общине, то он не садился до тех пор, пока не давал очень хорошего и аргументированного ответа на их вопрос. После того, как он давал этот очень хороший ответ, на его лицо проявлялось спокойствие и удовлетворение. Как будто море успокаивалось после шторма, говорит Хазур. Он поддерживал хорошие отношения со всеми родственниками и был мягкосердечным человеком. И даже если какой-то человек совершал ошибку в отношении него, то он извинялся перед ним и относился к нему с большим еще вниманием и сочувствием. Имя следующего мученика, говорит Хазур, уважаемый Атикур Рахман Зафар Сахиб, сын уважаемого Мухаммад Шафи Сахиба. Этот мученик был родом из Саеда Вали Гарби, округа Сиалкот. С 1998 года он жил в городе Манавала, округа Шехупур. Дав обет верности Баят в 1988 году, он вошел в лоно Ахмадията. Через год его жена тоже приняла Ахмадият. У него был свой бизнес, и некоторое время он жил в Дубае, а в 2009 году вернулся в Пакистан. Почти 6 месяцев он работал водителем Амир Сахиба общины округа Лахор. Он стал мучеником в возрасте 55 лет. Он испил чашу мученичества в мечети Даруль-Зикр, сидя в главном зале мечети. Рядом с ним взорвалась граната, когда он звонил домой и сообщал семье о нападении террористов. В него попали пули, и он не смог закончить этого разговора, став мучеником. Его братья не Ахмади хотели похоронить его в его родной деревне, но его жена сказала, что он является мусульманином Ахмади и хотел переехать в Рабву, поэтому должен быть похоронен в Рабве. Его братья не Ахмади согласились, и он был похоронен в Рабве. Дочь мученика до того, как он стал обет верности, видела во сне, что 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, пришел в их дом и посадил розы, а она и ее отец ухаживали за этими розами и поливали их. Спустя некоторое время все члены этой семьи стали мусульманами Ахмади. После того, как он дал баят, обет верности общине, его родители выгнали его из дома и лишили наследства. А его соседи и другие люди, жившие в их квартале, начали ругать его грязными словами и бросать в него камни.
конце концов он нашел защиту в доме одного мусульманина Ахмади. Всевышний Аллах посредством снов успокаивает такие семьи. Его дочь рассказала, что за день до своего мученичества она видела сон. Простите, до его мученичества она видела сон, в котором в их доме и вокруг него собралась большая толпа людей. Вторая его дочь по имени Марьям видела сон, в котором третий халиф обетованного Мессии, да будет милостив к нему Аллах, пришел к ним домой и положил свою руку им на голову и погладил эти головы. Третья дочь мученика тоже видела сон, в котором она видела в джунглях буйволиц и других страшных животных, и она в страхе побежала и вдруг увидела обетованного Мессии и Махди, мир ему, и прижалась к нему. Его близкие рассказали, что он всегда находился в состоянии ритуальной чистоты, регулярно читал молитву Дуруд Шариф и был очень трудолюбивым человеком. После совершения молитвы Тахаджуд, рано утром, он уходил на работу и возвращался домой поздно ночью. Когда его спросили: «Вы не устаете?» Он ответил: «Нет, я читаю молитву Дуруд Шарифа, потому не устаю». Он не упускал ни одной возможности для проповеди Ахмадията. В связи со своими родственниками и друзьями он всегда возвращал разговор в русло беседы об Ахмадияте. Когда же он жил в Дубае, две семьи, благодаря его проповеди, вошли в лоно ахмадийской мусульманской общины. Имя следующего мученика говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад. Это уважаемый Махмуд Ахмад Сахиб, сын уважаемого Маджида Ахмада Сахиба. Дедушка этого мученика, уважаемый Умар Дин Нанас Сахиб, да будет доволен им Аллах, и его прадедушка по отцу, Хазрат Карим Бахт Шахиб, да будет доволен им Аллах, были сподвижниками обетованного Мессии Махди, мир ему, и дали обет верности в 1900 году. Они жили в деревне Линия, недалеко от Кадьяна. После раздела страны на Индию и Пакистан они переселились в Куджр, округа Сиалкот. А потом переехали в округ Шехупур, в деревню Чак, 9-й Матаба. Он стал мучеником в возрасте 53 лет. С 15 лет он работал охранником в мечети Даруль-Зикр и в ней же стал мучеником. Он стоял у главных ворот мечети и предпринял попытку задержать террориста, но тот начал стрелять, и 2 пули попали ему в грудь и 1 пуля в нижнюю часть живота. Еще несколько пуль попало ему по ногам, и он сразу стал мучеником. Его близкие рассказывают, что он был человеком с очень хорошим характером, был простым человеком и не любил ссор. Один из его друзей рассказал, что однажды мученик в форме охранника очень гордо ходил у ворот мечети. Когда его друг спросил о причине этой гордости, он ответил, что если кто-то захочет войти в мечеть с плохими намерениями, он войдет в мечеть только через его труп. У него уже был один сын, когда он сказал, что если бы у него родился еще один ребенок, то он сделал бы его вакфинау, то есть посвятил бы его служению общины. Бог услышал его молитву, и через 18 лет после рождения первого сына родился второй сын, которого он посвятил служению общины. Его близкие рассказывают, что обычно в пятницу из-за своей занятости он никогда не звонил домой, но за 20 минут до своего мученичества вдруг позвонил, и когда его спросили, почему он звонит, ведь обычно он не звонит по пятницам, то он ответил, ему просто вдруг захотелось позвонить домой, и он взял для этого телефон у стоящего рядом с ним молодого человека. Сейчас, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я расскажу об одном умершей женщине, и после пятничной молитвы мы прочитаем по ней молитву Джаназа Гаиб, погребальную молитву в отсутствии тела умершего. Ее имя уважаемая Сарвар Султана Сахиба, жена уважаемого покойного Абдуль-Малика хан Сахиба. Она умерла 22 июня 2010 года в возрасте 87 лет, после продолжительной болезни. Инна лилляхи ва инна иляхи раджиун. Воистину Аллаху мы принадлежим, и воистину к Нему мы возвращающиеся. Она была снохой уважаемого Зульфикар Али-хан Гохар Сахиба, сподвижника обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах.
जिक्र भी करना चाहता हूँ। Она всегда помогала своему мужу, который посвятил свою жизнь служению общины. Она старалась всегда соответствовать требованиям, предъявляемым к жене человека, который посвятил себя служению общины. 48 лет она служила общине главой женской организации общины, сначала в Карачи, потом в Рабве. Когда община готовила вермишель для солдат во время войны 1971 года, она тоже участвовала в изготовлении вермишелей. Третий халиф обетованного Мессии, да будет доволен им Аллах, вручил ей свидетельство о том, что он удовлетворен ее служением общине. Одна из ее дочерей по имени Нусрат Джан Сахиба тоже посвятила свою жизнь служению общине. Она работает в больнице Фазле Умар в Рабве. По благословению Аллаха она служит общине очень хорошо. Пусть Аллах сделает продолжительной ее жизнь и крепким ее здоровье. Она рассказала, что в 1953 году, когда они жили на улице Бонд-Роуд, рядом с Ахмадийской библиотекой в Карачи, на первом этаже двухэтажного дома, на втором этаже жили не мусульмане, не Ахмади. Их отца не было дома, когда противники Ахмадията бросили горящий факел в их дом, чтобы сжечь его. Мать собрала всех детей вместе, помолилась и сказала: «Если Аллаху это будет угодно, то они согласны с его волей». В это время со второго этажа спустили их соседи, мусульмане не Ахмади, и сказали, что они живут на втором этаже, и если дом загорится, то они тоже пострадают. Так, по благословению Аллаха, они были спасены от толпы. Кроме своих детей, она научила священному Корану многих других детей. Она дала детям очень серьезное религиозное воспитание. Ее страстью было служение человечеству. Не обращая внимания на свои собственные нужды, она помогала другим людям. И во время любых затруднений она читала молитву Аллаху. Она регулярно делала финансовые пожертвования. Сначала у нее было мало религиозных знаний, но она очень хотела учиться и многому научилась у своего мужа. Она очень уважала своего мужа как миссионера. Кроме регулярного совершения обязательных молитв, она читала и дополнительные молитвы. Она читала священный Коран с большой любовью, всегда уповала на Аллаха и учила этому детей. Она была высоконравственной, высокоморальной, общительной, скромной и гостеприимной женщиной. Все ее любили. Она была очень предана Ахмадийскому халифату. По благословению Аллаха она была мусси. Ее муж Абдул-Малик хан Сахиб очень хорошо понимал ахмадийское толкование ислама и служил главой Ислаху Иршад. Он был миссионером общины. Однажды, говорит пятый халиф обетованного Мессии Хазрат Мирза Масрур Ахмад, он рассказал мне, что вначале им жилось очень трудно, потому что община могла выделять им очень маленькое денежное пособие, и они с трудом сводили концы с концами и с трудом оплачивали свои бытовые нужды. Нередко с женой они имели только корку хлеба, но всегда старались дать своим детям хорошее воспитание и образование. По милости Всевышнего Аллаха, все их дети получили очень хорошее образование. Его сын Умар хан Сахиб живет в Америке и по благословению Аллаху служит общине, всемирной мусульманской ахмадийской общине. Как я уже сказал, говорит Хазур, одна из его дочерей врач, и она также посвятила свою жизнь служению ахмадийской мусульманской общине. Пусть Всевышний Аллах возвысит умершую степенями в раю. После нее осталось 4 дочери и 1 сын. Доктор Нусрат Джахан Сахиба работает в отделении гинекологии в больнице Фазле Умар в Рабве. Вторая дочь Шаукат Гохар Сахиба, жена доктора Латиф Сахиба. Третья дочь, жена доктора Салих Мухаммада Алладин Сахиба, живут в Индии. Он служит главой Сан-Ранджаман Ахмадия в Кадиане. Я назначил его на эту должность после смерти Сахибзада Мирзы Васим Сахиба. Он очень знающий человек. Вы наверняка слышали его выступление.
उनको मैंने मुकर्रर किया हुआ है। Еще одним зятем умершей является Саед Хусейн Ахмад, миссионер общины и племянник Хазрата Мир Исхака Сахиба. आलिम आदमी हैं और एक इनके दामाद Как я уже сказал, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, после пятничной молитвы мы прочитаем молитву Джиназа Гаиб по умершей. नमाज जुमा के बाद Об остальных мучениках Лахора я расскажу в следующий раз, инша Аллах, если Аллаху будет угодно, говорит Хазур. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر